2 недели дождей, и у нас вырос бамбуковый лес. Но живем мы в средней полосе, и это не китайский, не японский бамбук, это бамбук дальневосточный. Довольно красивое декоративное растение, вырастает больше 2 метров высотой, вот он 2 раза обмерзся, вот такие огромные деревья. Но растение очень агрессивное, очень мощная корневая система, которая пытается заполонить участок. Вот эта поросль за 2 недели. Мы думаем, что если оставить без ухода участок лет на 5, то это будет сплошные бамбуковые заросли. В общем, растение это надо сажать аккуратно и сильно ограничивать ему корневую систему. Но в целом все равно очень красивое.